Здравствуйте, уважаемые слушатели! Мы совершим с вами небольшое путешествие в Москву, рубежа 19-20 веков, когда в классах Московской консерватории учились Сергей Рахманинов, Александр Скрябин и их однокашник Александр Гольденвейзер. Этот композитор с немецкой фамилией гораздо меньше известен широкому кругу слушателей, чем, например, Чайковский или тот же Рахманинов. А между тем, этот русский советский композитор, пианист, педагог и публицист – очень значимая фигура в музыкальной культуре нашей страны. Александр Борисович Гольденвейзер прожил очень долгую жизнь и сделал многое для советской музыки, и был знакомым и в родстве с выдающимися людьми своей эпохи. Знаете, как я удивилась, когда узнала, что Гольденвейзер дружил с самим Львом Толстым, что знаменитый физик Андрей Дмитриевич Сахаров приходится ему крестником. Это о Гольденвейзере поэт Андрей Белый в моем первое свидание сказал: «Поет под небом белый гейзер, так заливается свирель, так на рояле Гольденвейзер берет уверенную трель». Ученик Зелоти и Папста, Данеева и Оренского в предреволюционные и послереволюционные годы Александр Борисович Гольденвейзер выступал как музыкант-просветитель, а в Ясной Поляне проводил лекции-беседы для крестьян, а уже с 1906 года связал свою жизнь с Московской консерваторией, уже в качестве преподавателя. Эти залы помнят строгого профессора Гольденвейзера. Он был создателем и художественным руководителем Центральной музыкальной школы при Московской консерватории. Портрет в овале до сих пор украшает пространство сцены в концертном зале ЦМШ. Один из основателей советской пианистической школы писал в самых разных жанрах, от оперы кантат до небольших фортепианных пьес. В моем репертуаре есть небольшая пьеса Гольденвейзера. Это «Песни без слов». Так композиторы-романтики называли свои инструментальные сочинения лирического настроения. Еще в детстве мать играла в домашних концертах музыку Бетховена и Моцарта, романтиков Шумана, Шопена и Мендельсона. Так что романтические песни без слов, так полюбившиеся музыкантам-профессионалам и любителям домашних музицирований, безусловно были знакомы Гольденвейзеру с детства. Неудивительно, что в юности он пробовал себя как композитор и в этом жанре. «Песни без слов», которые я предложу вашему вниманию, это сочинение 7 из опуса номер 7 «Ля мажор». Произведение написано в трехчастной репризной форме с контрастным средним разделом. Музыка написана с настроением от легкой благостной созерцательности до трепетного волнения. Юношеское сочинение выражает чувство влюбленности, полноту новых ощущений и надежд. Напевная мелодия крайних разделов сменяется активным селекционным и тональным развитием в среднем раздела пьесы. Кода сокращена, а в небольшой репризе дважды повторены знакомые интонации, мудрой и спокойной речи. Мелодия заканчивается звучанием основного мотива, связанного с настроением умиротворения и созерцательности. Итак, Александр Гольденвейзер, «Песня без слов».